Привет, мы на канале Давай играть! У нас сегодня вот такая целая огромная коробка с лизунами, которые наделены необыкновенной силой, суперсилой. Их можно мять, тянуть и надувать. И мы сейчас попробуем. Мы не будем, конечно, все вот эти слаймики открывать. Мы выберем какой-нибудь один и будем его испытывать. Но вот здесь вот в таком большом ассортименте есть слаймик. Сейчас мы посмотрим их. Есть слайм, который светится в темноте. Вот он такой вот. Желтый и светящийся. Так, а это с чем? Есть вот такой слаймик «Северное сияние». Он с такими блесками такими. Смотрите, О, а есть слайм, смотрите, с динозавром. И здесь Там, вон есть... какой динозавр. А там есть мульт. Так, это какой? Ух, какой, смотрите, красивый для девчонок. Прямо Смотрите, подойдет классный а слайм. здесь мячик. Называется чарующий. А это слайм называется... Он многоцветный. Вот есть такой слаймик. Так, мы показывали уже, Есть да? кола. А вот здесь вот открываешь, там шарик с другим цветом, и можно смешивать цвета и получать другие. Так, есть с ароматом мороженки, он очень вкусно пахнет. Есть вот с такими шариками, называется «Вселенная». Вот такой слаймик. О, в этом слайме... О, еще один динозаврик. Тут какой-то зелененький такой. Ну, это змеяка. Так, есть вот с ароматом клубники. Есть вот такой вот прям серебряный. Здесь называется «Звездная...» Бумс. Он у меня убежал. «Звездная ночь». Тоже с шариками. Только есть шоколадный. И есть еще один, который в руках нагреваешь, он меняет цвет. Смотрите, есть золотой. Так, это тоже меняет цвет на голубой. Это что? Это тоже согреваешь, он меняет цвет на белый. Так, а там оранжевый меняет цвет на желтый. А вот этот тоже смешивать цвета с запахом кока-колы. И И еще один светящийся в темноте. Выбирай, какой будем мы слаймик с тобой сегодня испытывать. Какой тебе из этого количества слаймик нравится больше всего? Мне нравится зелененький. Так. Он самый крутой. Зелененький, что он делает у нас? Надувается. Он светится в темноте. А давай, может быть, мы попробуем, покажем ребятам слаймики, которые смешивают цвета. Давай? Так будет интересно. Мы посмотрим, какая у него внутри, какой шарик и чем он наполнен. Давай. Потому что цветные мы, наверное, светящиеся-то в темноте не сильно. Ну и аромат мы ребятам тоже не сможем передать, но они очень вкусно пахнут. Прям шоколадом, клубничкой, кока-колой. Очень замечательные. Давай мы, которые смешивать цвета, мы их посмотрим, что в них находится и как с ними работать. Да? Давайте выбирать. Выбирай, какой будем. Вот у нас смешиваем цвета, попались вот такие. Желтый внутри непонятно какой цвет. И вот этот смешиваем цвета. Тут голубой и тоже непонятный. Давай, может, синий? Ну, давай вот этот еще. Вдруг он тоже. А он просто светящийся в темноте. Давай, давай попробуем сначала вот этот вот. Ага. Так, ну открывай. Ну, какая куча всяких разных. Ой. Это же прям вообще куча всяких разных. У разных. нас теперь кошки пришли. О, он был запакован. Да, теперь палочка. Так, аккуратней. Аккуратней вытягивай трубочку. О, мы еще сегодня в Галамарте. В Галамарте сегодня был розыгрыш. И нам вот такая подушка антистресс досталась. Бабки рулят. Подушка антистресс от Бабы Яги. Там с шариками, вся мягкая, можно мять. Оставлю вам. Вот такая. Так, теперь лизу надо поставить сам. Так, ну давай, доставай слаймик. Только могу я еще часть оторвать. Ух, какой он тугой. Опа. Вот написана инструкция. Возьмите у слайма трубочку, вставьте трубочку и зажмите слайм. Опа, опа. И надуй огромный пузырь. О, сейчас будем пробовать, как это все будет получаться. О, какой у нас слайм. О. Он такой тугой и холодный. Какой. Кстати, я поставлю сам мячик. Вот, мы достаем сам мячик и будем смотреть, что же в нем находится. Ой, у нас охранница пришла.
Так, ей тоже интересно. Кисе тоже надо посмотреть, что же происходит здесь вокруг. Так, ну показывай, что у тебя там попалось. Вот мячик. А что в нем находится? О, можно посмотреть? Он пластмассовый. А в нем находится еще один лизун другого цвета. Вот. Поэтому называется смешивать цвета и получать Ну-ка, свои. дай посмотреть. Вот он тоже такой же тугой. Рома, О, хлюп-хлюп делает. Хлюп-хлюп. Ой, кстати, он липучий. Ну-ка, давай понюхаем, чем он пахнет. Вкусно пахнет. Скорее отцепись. Пахнет чем-то приятненьким. Ой, Так, лизун синенький, на а желтый. меня напал. О, будем смешивать цвета. Посмотрим, что А получится. можно сначала убрать у меня? Ого, мы об себя вытираем все. И Просто киса она смотрит. Киса, чё? Бабах у нас все бабахнулось с дивана. Эй, дай мою руку. Так, ну и ладно, пусть у нас бабахнулось все с дивана. Давай пробовать смешивать цвета. Покажи ребятам, как они тут смешиваются у нас. Вот так. Ложим лизун и О. вот так размешиваем. Так, Ням-ням. и что у тебя получится? Ой, он, Вот. по-моему, стал 2 в 1. Смотрите. Перед тем Он можно, стал синий. можно надуть. Ну-ка, а если его сильнее смешать, он будет перемешиваться? Да, перемешивается он не очень Можно так мне попробовать быстро. надевать на ее? Надуем. Давайте пробуем надувать. Так, зажимаем. Нет, не хочет. А ты вот так вот его, как написано. Так, Ага. зажимаем. Ну-ка, пробуй, дуй. Давай, вот я буду держать, ты надувай. Сильнее надо. Ну-ка. Дуй. Тяжелая работа. У нас обморок. Наш слаймик не хочет надуваться. Сейчас мы попробуем его еще раз Ну-ка, дайте я сформировать. сам. Так, это что мы тут лепим-то из него? Непонятно что. О, у нас Можно? лужа жижи. Давайте мне. Дай мне. Ой, какая тягучая тянучка. Так, мы будем сегодня шар-то надувать, или у нас не будет получаться эта надуваха? Так, давайте. Даже киса ждет у нас сюрприза. Не, так ты не надуешь. Надо целый комочек, наверное, сворачивать. Ну-ка. Написано же, комочек свернуть. Вот, трубочку залепи внутри. Какая куча слайма всяких. Так, ну давай. Невозможно. Невозможно? Не Да. получается? Давай Ну я вот. попробую. Ну и где наш огромный супершар? Нету. Не получается? Да. О, растянуть можно. Да. Дань. Во, я надула. Смотри, что у меня получилось. Да все, он пропал. Давай еще раз надуем. А ты мне скрути шарик. Мы с тобой попробуем надуть. Они на самом деле надуваются, но надо, наверное, массу делать меньше, потому что так будет легче. Вот так вот, если сделать небольшой комочек, ставить трубочку и вот так вот это зажать. Ну-ка, я что-то Сейчас я забыла. надую. Я здесь. Вот, мы пробуем еще раз. Так, ну-ка дайте мне шарик. Вот мы сделаем сейчас шарик. Вот я скатала. У нас получился вместо голубого и желтого такой зеленоватый цвет. Кстати, как-то можно его раскрутить. Мам, смотри, как можно. Ой. еще. Маленький получился, но маленький. Опа, вот. Ну-ка. Я иду. О, надулся. Смотри. Прям. Зум. Смотри, Ребята, смотри скорей. вижу. Мы сейчас улетим вместе с этим шариком. Вау, ничего себе.
У нас такая лизуненская лизунишка получилась. Это вообще что-то. О, сколько от нее останков. О, вот чего. Весь стол у нас теперь в этом лизуне. У нас появилось новое применение слайму. Там у нас теперь застряла машина. И давай, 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 проходи. Бш! Она проехала и порвала дорогу. И теперь лизун хасватай. О, все. Жижа накрыла фуру. Так, мы, по-моему, используем слаймы уже не по назначению. Сначала мы их... Они не прилипают к рукам, это хорошо. Это очень приятно, что его можно собрать и убрать снова в баночку. Газует. Вау! Грузовик у нас остался. Во! Все, его залепили. Это чихнул какой-то слизень. Слизень чихнул, и наша фура попала в слизневую какую-то лавину. И он ползает. Ням, ням. Все. Хана грузовику. Ну-ка, давай теперь ты надуй шарик. Ага. Попробуй. Я надула уже громадный. Ну-ка. Нет, ты проткнул. Нет, не надо протыкать. Надо, чтобы не проткнутое было. О, давай. Давай, я тебе держу. Погоди. Давай, пробуй. Сильнее дуй. О, бум, лопнул. Давай еще раз. Подожди, я сомну. Давай. О, еще, давай. Вот, мама мия. Еще. Ничего себе, какая слизневая Дуся. О, у нас жижевый потоп. Лава. Все, вот так вот его чик-чик, и он снова на месте. Руки. Нет, а ты вот так облепи его, и он у тебя прилипнет обратно к слаймику. Ой, у вас... подождите, куда-то... Ой, прямо на одежду. Что-то у нас тут авария слизневая. Ой, вся кофта в слизне. Слизень всех покорил. Так, все. Все машины затопил слизень. Слизень чихнул и затопил даже машину на футболке. А эта-то машина, смотрите. По ней расползается слизень, она становится совсем затекшей. Как же спасти грузовик? Грузовичочек, как же тебя спасти? А давай попробуем его спасти как-нибудь. Ну, давай. Давай попробуем. О, здесь же есть штучка. О, у тебя есть лопата. Давай попробуем его сюда. Опа. Ой, а зачем он на пол убежал? Он Давай. в восторге, это мы копаем его. Откапываем. Не, слайм хорошо убирается, и даже если он куда-то лопнул или прилип, он отлично собирается обратно на место. Опа. Что несказанно радует меня как родителя. Опа. Бум. Так, наши лопаты. О, даже машинка, смотрите, идеально избавляется от чиха лизуна. О, смотрите, он хорошо убирается. Давайте я сам. Это, несомненно, говорит о том, что слаймик, ниндзя-слайм, достаточно качественный. Попал в И можно не колесо бояться, что прям. он что-то испортит. Суперски. Давайте. Ну-ка покажи, как ты очистил машину. Ну-ка. О, машинка почти Лизун захватил один. освободилась. Да. Очень хорошо, видите, убирается он и не оставляет никаких следов. Так что машина наша практически спасена. Ну нет еще. Давай еще попробуем, ребятам, надуем слайм один. Сделай один кругляшочек. А вдруг еще один пригодится мне? Давай попробуем вот этот сначала. Пусть эти пока у нас стоят. Это у нас запас боевой. О, какой. Как много всего. Да. Так, туда убежал шар. Можно нам шарик? Оторви нам шарик. Давай еще раз пробуем надуть. Покажем ребятам, как дуется. Наша машина уже практически освободилась. Давайте это Ой, будет груз. меня отобрали. Груз. На машину опять чихнул слизень. Все. Так. Ну, надуй нам еще раз слаймик. Покажем ребяткам. И они поставят лайк. И расскажут, кто надул. Давай, дуй. Ой, как-то быстро лопнул. Подожди. Вот когда поменьше берешь кругляшок, он лучше дуется.
Фу, слизневая лавина. Давай еще раз. Я застрял. Вот так вот трубочку. Давай, дуем. Бум! Все, нету. Ой, что-то как не хватило силы у нас. Подожди, трубочку залеплю. Давай. Ой, это что? У нас опять бомба. Вау. Все, собираем слизня. Залепляем слизня. Слизень весь. Бжж. Испугалась. Да, киса у нас испугалась и убежала от нас. Киса. Она не хочет подпасть под чих лизуна. Вот такой у нас слайм-пати. Ребята, а кто из вас пробовал такие ниндзя-слаймы? Привет, привет! Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки. Пока-пока!